Вот мы нарисовали основу. Простите, что не показала вам, как это делается, потому что у меня мобильзен вылетает и не хочет снимать. За это я на него очень злая. Возможно, удалю в будущем. Заливка. Ну, заливать не очень, ничего. Главное вот так поправить все сереньким цветом, чтобы не было видно ляпов. Вот. Теперь, не знаю, вот хочу какой-то такой красивый цвет взять. Вот. Ла-ла-ла-ла-ла. Пишем. Привет. Привет. Лена, ты почему без носков? Иди надень носки. Леночка, надень, пожалуйста, носки. А то завтра как ты на праздник, тебя бабушка тогда не пустит. Если ты будешь больная. Вот что у нас получается. Можно еще взять кисть, увеличить и нарисовать что-то наподобие фейерверка. Вот таких вот пятнышек. Так, почему не видно? Вот. А, белый взялся. Мне белый не нужен. Вот. Вот что-то в этом роде. Теперь еще один цвет. Так можно всеми цветами радуги. Это вообще без разницы. И теперь конечный синий. Я буду только цвета. Простите за то, что я кашляю, немного приболела. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал.